Фрогет. Фрогет. А? Где я? Фрогет. Привет, мистер... Фрогет, я полагаю. Фрогет. Ладно, я пойду, а вы наслаждайтесь жизнью. Где бы я ни был, я сам разберусь. Фрогет. Куда я попал? Это место напоминает лес. Что ж, что бы это ни было, придется выживать. Так, нужно подумать, как смастерить какие-либо инструменты. Где-то минут 7 спустя. Офигеть, забацал себе обалденные ружки. Ну, хоть и не такие современные, но вполне себе пригодятся для выживания. Лук, который я смастерил из дерева и листьев. Нож, который я смастерил, наточив камень и взяв какое-то странное железо в виде золота для рукояти. Ну и какое же это выживание, если здесь нету копья? Так, а теперь стоит каким-то образом выжить или... Эй, ты! А ну стоять! Эй, кто это сказал? Не советую со мной сравниваться, а то моргало выколю. А ну стой, иначе выстрелю. Опускай копье. Бэмс. А теперь развернись, и я тебя прострелю. А вот за что? За то, что ты нарушаешь законы нашего леса. Чего? Вот эта пустыня и парочка деревьев – это ваш лес? Да это толком лесом или джунглями не назовешь. Зачем вы это оберегаете? Тут же практически пусто. Но дело в том, что это последние деревья и растительность, которая осталась в нашем лесу. Я тебе все расскажу. Когда-то это место мы звали домом. Все было прекрасно. Все расцветало, везде были деревья. Но однажды двое темных людей положили на это конец. Они решили захватить нас и лишили всех нас деревьев и природы. Единственное, что выжило, это пустыня. Поэтому мы оберегаем все это ради того, чтобы этого больше не произошло. Так, постой. Вы? Так вы же вроде тут один. На кого вы намекаете? Пойдем, и я тебе все подробно расскажу. Как-то мне не очень приятно идти с таким мрачным чуваком со странным шлемом и с пушкой в руках. Ты инопланетянин? Да кто знает, я все равно не пойду, ты стрёмный. Да. Ну, а теперь пойдешь? Ярослав, ты что ли? Зеро? Да сколько лет, сколько зим? Вау! А теперь пойдем-ка в мое хранилище. Вопрос только где оно, Петрович? Я не Петрович. У тебя фамилия Петрович. Ладно, раскусил. Мы доберемся сюда через телепорт. Вау, вот это лаборатория! Я б столько не смог. Так, ребята, сегодня у нас с вами новый член команды. Давайте-ка его поприветствуем. Привет, я Мелис, секретарша и одна из главных руководителей
этого судна. Я Напстоблук из вселенной Андертейл. Андертейл. Играл в эту игру, но не знал, что встречу хоть когда-нибудь тебя. Ну и, наконец, я. Дерзкий, как пуля, Дэдпул. Оу, да. Круть, а ты кто? Алло. Он меня вообще слышит? Ты не очень разговорчивый-то. Он тебя не услышит. Это всего лишь боевой костюм. Вау! А можно мне его когда-нибудь использовать? Конечно. Обычно происходят здесь жуткие времена. Здесь происходят пауки, мутанты, гигантские скорпионы или, что самое худшее, лорд Дрексер. Он все это и устроил, но об этом не будем. Вот так будет хорошо. И все. А что это было? О нет, похоже, кто-то решил с нами потягаться. Команда, выходим. Выходите! Выходите, иначе я разрушу оставшиеся деревья, и вам нечего будет защищать. Эй ты, балда каменная! Кто посмел меня оскорбить? Дэдпул? Да, это я, дерзкий как пуля, шутник и заставлятель забывания и так далее. Дэдпул! Что-то многовато текста для одной фразы. Ну, я поменьше не придумал. Короче, может быть, все забудем. Забудешь свои разрушения, забудешь свою миссию. А еще забудь про острые мечи и прыгай прямо на них. Глупец! Никто не смеет нападать на моих друзей. Врубаю свою музыку. Это было слишком даже легко. Нужен меткий выстрел. Раз, два, три. Я ожидал, что рано или поздно придешь ты, глава операции. И... Да уж, я слишком стар для всего этого. Никто не сможет победить меня, великого Камнероуса. Я глыба песка и камня, разрушитель всего живого. Эй ты, груда зеленая! Сразись со мной, ты, песочный чувак. Я не песочный чувак. Я глыба песка и камня. А ты кто такой, малец? Ну, я как бы новичок, и у меня супер костюм. Поэтому будет хорошо, если ты перестанешь разрушать город, все лес, то есть все такое, и я тебя пощажу. Ха-ха-ха! Это бесполезно. Никто не сможет меня победить. Ну, я тебя предупредил. Скажи, сыр, возможно, в последний раз. В смысле? Нет! Но я все верну и скажу моему господину. Вы пожалеете, пожалеете, пожалеете. Только не говорите, что я буду это убирать. Арил, с тобой все нормально? Да, все нормально, Петрович. И да, я взял твой костюм, твоя секретарша мне позволила, и... Да ты шутишь? Я ничего не скажу. И я даже наоборот рад, что ты смог одолеть это чудовище.
Тут еще много всякой нечисти будет. Нам нужно продвигаться вперед и далеко-далеко идти, пока мы не найдем Дрексера. Ну что ж, ты со мной? Ты шутишь? Конечно, я с тобой. А теперь, кто быстрее до базы? Эй, так нечестно. Можно же телепортироваться. Он что, забыл? Спасибо, что посмотрели этот Лего мультик. А если вам понравился, пожалуйста, поставьте лайк и оформите подписку. Также, пожалуйста, поставьте хороший комментарий и скажите, продолжать ли мне этот мультик «Защитники природы». Ну а я с вами не прощаюсь, а просто говорю до следующих видео.